Курах-Дере – одно из красивых и интересных мест горного Дагестана, расположенное в бассейне реки Курахвац. Прекрасные долины реки и ее притоков еще много тысячелетий назад стали домом для предков лезгин. Издревле эта земля подвергалась опустошительным набегам иноземцев и была ареной борьбы великих держав прошлого. Но канули в небытие империи персов и римлян, хазар и арабов, сельджуков и монголов, османов и сефевидов, так и не сумевших завоевать эти горы и долины. А лезгинский народ, преодолев все беды и несчастья, продолжает жить на земле своих предков, передавая из поколения в поколение память о великом прошлом. Центр Курахского района, селение Курах, растянулось под могучим горным массивом над рекою. Вокруг селения и на самой его территории много захоронений, святынь, памятных мест, почитаемых народом. Каждый объект – фрагмент драматической истории края. Вся территория юга Дагестана и севера Азербайджана – ареал проживания лезгиноязычных народов, земля неисследованных культурных слоев. Сколько открытий и сенсаций таят в себе эти курганы и захоронения, можно только предполагать. Курахская земля с незапамятных времен была воротами из Южного Дагестана в Центральный. Здесь пролегали пути торговых караванов, отсюда распространялись новые знания и учения. По этим дорогам шли полчища завоевателей, неся разруху и смерть непокорным. Селение Курах много раз разрушалось и восстанавливалось из руин и пепла. Зи хаи хыр, зи ции хыр, гияр шехер пеле хаи, душман ягай сенгер саграй, ватан хунин ик хаи, дерибаш хуа аскер саграй. Это строки из стихотворения известного курахского поэта и этнографа Шамсудина Исаева. Шамсудин Шамсудинович был учителем, и не одно поколение курахских мальчишек ходил по окрестностям села, собирая предметы старины, свидетельствующие о древности края. Эти земли входили в состав Кавказской Албании, древнейшего государства, объединявшего много народов и племен, говоривших на лезгинских языках. Некогда на возвышенности над современным Курахом располагался древний загадочный город, окруженный крепостной стеной – Гияр. Выдающийся советский этнограф-кавказовед Леонид Лавров в своей этнографии Кавказа пишет: до образования Кураха предки его жителей обитали в селении Гияр, которое находилось выше. В Гияре не знали ни ханов, ни беков. Есть версии, что Гияр был городом-крепостью, где располагались войны, а также ремесленным центром. Здесь жил и трудился вольный мастеровой люд – кузнецы, гончары, шорники. То, что когда-то здесь было поселение, говорят покрытые слоем грунта каменные кладки, керамические черепки и обнажающиеся после оползней и при строительных работах останки людей. Да и каждый, кто вырос в Курахе, вам расскажет много историй о Гияр-Шехер. Вспоминая детские годы, мы игрались на берегу речки, там остатки подземного выхода с крепости сохранились, частично фрагменты были. Мы там игрались, а они, конечно, обвалились где-то. Но сейчас, конечно, это ничего не осталось, все застроили, все разрушено, уже следы теряются, к сожалению. Там под большим слоем культурного наслоения очень большая история. К сожалению, археологические раскопки серьезно не проводились. Там очень много интересного под землей, под слоем земли.
В монографии, посвященной формированию материальной культуры лезгин, Сария Агаширинова пишет: в предании об образовании селения Курах рассказывается, что Гияр-Шехер был разрушен и разорен до основания чужеземцами во времена Средневековья, а население города было уничтожено. Широко известное в селении Курах предание о существовании в прежние времена крупного города под названием Гияр-Шехер. Почти целиком наши знания об этом основаны на преданиях, на устном народном творчестве. К большому сожалению, каких-то письменных источников, в которых упоминался бы Гияр-Шехер или описывалась бы история этого населенного пункта, который располагался, по всей видимости, либо если не на территории современного селения Курах, то во всяком случае в его окрестностях, таких письменных источников до сих пор не обнаружено. К большому сожалению, до сих пор в знаковых центрах политических, культурных, идеологических центрах Южного Дагестана серьезные раскопки до сих пор не проведены. Безусловно, археологические раскопки способны пролить свет на историю Гияр-Шехера. Опустошительным и кровопролитным для дагестанских народов был поход войск под предводительством хромого Тимура. С именем другого тирана, кровавого Надир-Шаха, связано самое страшное выражение, оставшееся в народе – Шах-Харман-дин-Юх. Предание гласит, что в завоеванных селениях шахские воины, связанных стариков, женщин и детей, бросали на тока под молотильные доски. Вот они, братские могилы, жители Курах-Дере, которые первые встречали озверелого шаха Надира, оказывали ему сопротивление и погибали в неравном бою. В селениях Курахского района и в самом Курахе есть святилища, пиры на тех местах, где были совершены зверства над людьми и где похоронены герои, сражавшиеся с извергами Надир-Шаха. Например, могила Пир Ибрагима, в которой захоронен отважный воин, погибший в бою с персами. В битвах с захватчиками принимали участие и горянки. Уч пашмая Гияр-Шехер, циик из гужарин хер, буш кимери артухарна харап айрин сан, яргалайни хкезмач есири ван, цфедевай яйлахривай, хан илифай булахривай, шантуракай хапар кадай, вуж амат Аллах. Это строки из стихотворения «Плач Ашайният» поэта и прозаика Пакизат Фатулаевой. Оно повествует о дочери Чабана Шайният. За ловкость и силу жители Кураха ее называли Шантур. С большой вероятностью Шантур не просто легенда, а реальный человек. В памяти народной она осталась за свой безрассудно смелый поступок. Надир-Шах во время карательной экспедиции в Курах решил развлечься и устроить боевые схватки между своими воинами и местными жителями. Неожиданно для всех на бой вышел никому неизвестный джигит и сразил двух противников. У победителя на самые глаза была натянута папаха. Когда по приказу Надир-Шаха джигита схватили, то это оказалась Шантур, переодетая в мужскую одежду. Изумленный Надир приказал отпустить девушку, но она, воспользовавшись замешательством, выхватила у ближайшего слуги Надир-Шаха кинжал, бросилась на ненавистного тирана, но была убита шахскими телохранителями. Жители Кураха мужественно выступали против персидских полчищ. Есть сведения, что в местечке Чветер персы понесли тяжелые потери. И такие столкновения приближали тот день, когда объединенные силы дагестанцев положили конец зверствам Надир-Шаха. Интересные сведения об истории Кураха и прилегающих земель мы можем прочитать на знаменитой каменной стеле, которая стоит у входа в Курахскую джума-мечеть. Надпись на камне датируется 1356 годом. Сама мечеть
под сводами которой хранится этот камень, является памятником культуры с многовековой историей. Это знаменитая надпись, хорошо известная ученым, кавказоведам, о границах курахской общины. Там есть преамбула небольшая, и затем говорится прямо о том, что это горы Кураха. И дается пояснение того, где проходили эти границы, с упоминанием селений, урочищ и даже мельницы. Озеро упоминается там. Благодаря этим топонимическим данным ученым удалось определить приблизительные границы курахской общины, которые не охватывают полностью современный Курахский район, а часть его, а часть территории распространяется на соседний даже Хейвский район и соседние в западную часть Сулейман-Стальского района. То есть, по сути дела, это одна из такая уникальная запись, где дается фиксация земельных владений конкретной сельской общины. Леонид Лавров, а вслед за ним другие ученые-историки сделали вывод, что речь идет не о феодальном владении, а об объединении вольных обществ во главе с Курахом. В XIII-XVI веках в селениях Курахской долины, как и повсеместно в лезгинских землях, усиливается строительство культовых сооружений. Они воздвигались в каждом ауле. При мечетях возникали начальные школы, мактабы, в которых дети обучались арабскому языку, Корану и основам духовно-нравственного воспитания. Известностью пользовались медресе в аулах Курах, Капир, Штул, Хпедж, Гельхен, Качхюр. Вторая половина XVIII века была для курахской земли периодом жестокого гнета казикумухских ханов. Это неспокойное время взрастило выдающегося поэта-бунтаря, народного заступника, храброго Саида из Качхюра. Добро творите. Жизни суть сокрыта в этом, знаете, люди. Стезя добра — вернейший путь. Лишь по нему ступайте, люди, — говорил Саид из Качхюра. Тонкий лирик, человек, чувствующий и воспевающий красоту души и благородство, он не мог молчать, видя угнетение родного народа. Правивший в то время Сурхайхан II, желая наказать дерзкого Саида из Качхюра и заставить его замолчать, приказал своим охранникам выколоть поэту глаза. Ослепленный, но не сломленный, поэт сложил знаменитое проклятие Мурсалхану: «Будь проклят свет, где тьма, где правды нет, кровавый хан, источник наших бед. Скажи, докуда нам терпеть, проклятый? Ты разорил аулы наших гор. Терпеть нам это все до коих пор? Когда, скажите, грянет час расплаты?» Саид Кочхюрский ушел из жизни в 1812 году в своем родном селе, до последних дней жизни, не склонив головы перед тираном. Вот он, древний Кючхюр. Его постигла участь многих высокогорных сел Дагестана. После переселения жителей на равнину село стало разрушаться и на сегодняшний день практически в руинах. Сейчас вряд ли кто сможет сказать, где тут был дом мятежного поэта Саида. Это селение некогда было одним из центров просвещения на Кавказе. Здесь еще сохранились остатки древней джума-мечети. Она датируется X веком. Строительная надпись на камне является самым ранним на Северном Кавказе достоверным эпиграфическим памятником на арабском языке. Назим Муталибов – единственный житель селения Кучхюр, который здесь остается до самых заморозков, но зимовать не решается, потому что остаться здесь зимовать значит быть полностью оторванным от всего мира на несколько месяцев.
Много ли сюда приезжает туристов? Да, в этом году где-то 20 раз приезжали разные люди, группами по 5-6 человек. Из Архангельска, Египта, в основном из Питера и Москвы. Я с ними тут хожу по горам, я для них гид. Еще лет 15 назад Кочхюрская джума-мечеть была хоть и покинутой, но еще целой. Некогда на первом этаже мечети располагалась медресе. Сюда учиться арабской грамоте и наукам приходили молодые люди из разных концов Дагестана. Фронтальная стена была расписана масляными красками. Потолочные перекрытия были отделаны тростником, привезенным из Щеки. Ступени к михрабу, сам михраб, были из дерева и отделаны резными балясинами. Таким образом, когда-то и Кючхюр, и вся Курах-Дере процветали. Здесь формировались и росли экономические и культурные центры. В начале XIX века земли Южного Дагестана превратились в арену военных действий между местными ханами и царскими войсками. В Курах после продолжительных боев и яростного сопротивления горцев во главе русских войск вошел генерал Хатунцев. Кюра была присоединена к России. Был подписан договор, сущность которого заключалась в том, что правители Кюры должны признавать над собой власть только русского императора и его наследников, а император дает свое ручательство на сохранение целостности владений Кюринского. В это же время создается Кюринское ханство с центром в Курахе, включавшее всю Кюринскую плоскость, территории Курахского, Кашанского, Агульского и Речинского союзов сельских обществ. В Курахе располагается русский гарнизон. В начале XIX века на землях Кюры появилось религиозное течение мюридизм, центром которого стал Вини-Ярак. Основатель и проповедник этого течения на Кавказе Мухаммад Яракский призывал жителей подняться на газоват против неверующих. Мусульманин не может быть ничьим рабом или подданным и никому не должен платить подати, даже мусульманину. Так считал великий просветитель своего времени Мухаммад аль-Яраги. Здесь, в Курахе, многое связано с именем ученого, мыслителя, основателя мюридизма на Кавказе Мухаммеда Яракского. В селении Курах по сей день сохранился мост, который построили в начале XIX века. Здесь же, недалеко от моста, сохранилась часть дома, где жили кюринские ханы. Во дворе ханского дома сохранились хозяйственные строения, которые иногда служили тюрьмой для пленных. Местные жители рассказывают, что в этой тюрьме был заперт на ночь плененный по приказу Юрмолова Мюршид Мухаммад аль-Яраги. Утром его должны были отправить в Тифлисскую темницу, но ночью жители Кураха хитростью и обманом выкрали шейха из плена, спрятали в горах, позже через перевал проводили в Табасаран. С ханского моста виден пир, святыня, то самое место, где освобожденный Мухаммад аль-Яраги совершил утренний намаз. Мы с вами находимся сейчас на очень значимом месте не только для Курахского района, а также для всего Дагестана и Кавказа, можно сказать. Это место, где совершил намаз наш великий шейх Мухаммад Эфенди Ярагинский, когда его вызвали с заточения. Впоследствии наши курахцы сделали это место как зиярат, построили пир. Место, конечно, дороги здесь не очень хорошие, но все равно народ
по возможности идут, совершают намаз, раздают садаку. И вот это место у нас очень почитается среди народа. Нельзя сказать, что события Кавказской войны обошли стороной курахские земли. В истории движения горцев остались имена Али Магомеда, Исмаила, Рамазана из селения Ашар, Магомеда из Усуга, Мирзяхана из Хпеджа. А в боях за Гуниб пал смертью храбрых отважный Наиб Шамиля, Хаджи Насрулла Капирский. В 60-х годах XIX века в Дагестане были проведены административные и социальные реформы, которые частично коснулись и жителей Кюринского ханства. В начале 1860 года была создана Дагестанская область. Вскоре царское правительство взяло курс на ликвидацию ханств. Важным обстоятельством, ускорившим решение царизма ликвидировать ханство, послужил рост крестьянского движения, вызванный усилением ханского гнета под эгидой царизма. В восстании 1877 года горцы Курах-Дере приняли самое активное участие. Главарем восставших был житель Кураха, Наиб Магомед Али Гарунбеков. Итог восстания нам известен. Главари были казнены, тысячи участников, причастных к бунту, отправлены в Сибирь. О событиях того времени писали современники, основоположник лезгинской поэзии Етим Эмин и выдающийся ученый, правовед, просветитель Гасан Алкадари, который тоже был в числе ссыльных. В период борьбы с завоевателями и угнетателями сам народ выдвигал из своего числа бунтарей и мстителей, не подчинявшихся никакой власти. Одним из таких был Абрек Кири-Буба, личность могучая и противоречивая. В народе о нем осталось много сказаний, и чаще всего говорят, что Кири-Буба был грозой богатых угнетателей и другом народа. Курахская земля родила видных революционеров и выдающихся деятелей молодого советского государства, таких как Магомед Гусейнов, он же Михаил Лезгинцев, главный военный финансист страны, член Малого Совнаркома, новатор и реформатор. В 1930 году, в разгар коллективизации, шейх Мухаммад Хаджи Штульский, он же Магомед Рамазанов, поднял народ на восстание против политики борьбы с религией и повсеместного насаждения колхозов. Удивительная жизнь и трагичная судьба каждого из них достойна отдельного повествования. Особой гордостью района являются герои Советского Союза, участники Великой Отечественной войны: Эсет Салихов, Арас Алиев. В ожесточенных боях с жестоким врагом они проявили храбрость и бесстрашие, присущие горцам, за что были удостоены высокого звания. Майор Эсет Салихов посмертно. Воины, мобилизованные из Курахского района, сражались практически на всех фронтах и во всех родах войск. Только медалью за оборону Кавказа в Курахском районе были награждены 445 человек, а медалью за доблестный труд в Великой Отечественной войне 41-45 годов 994 человека. Здесь, в Курахском краеведческом музее, собрана информация о всех героях района. Каждое село представлено памятным стендом с фотографиями участников Великой Отечественной войны, оставшихся на полях сражений и вернувшихся с победой. Само здание музея было построено еще в 1943 году, когда фашистские войска стояли у Моздока, и здесь должен был располагаться госпиталь. Но тогда в страшном и решающем бою враг был сломлен. Много горских парней, воевавших в рядах советской армии, отдали жизнь ради свободы и независимости своих родных очагов. Вечная им слава и вечная память. Курах-Дере
край поэтов, музыкантов, ученых, мыслителей, тружеников и отважных людей, готовых на подвиг и самопожертвование. В мае 2015 года случилась трагедия, и на всю страну прозвучало имя уроженца Курахского района Зайнудина Батманова. Человек самой мирной профессии, лесник, вдруг в одночасье сделавший страшный выбор, шагнувший навстречу вооруженным бандитам, ценою своей жизни, спасший от рук террористов молодую семью с ребенком. «Как я потом буду смотреть людям в глаза?» – ответил Батманов на требование бандитов вызвать в засаду наряд РОВД. Зайнудин не стал выполнять их требования и был убит. Дома у него остались жена и 4 детей, старушка-мать, вдова фронтовика и труженица тыла. 6 мая 2018 года указом президента Российской Федерации Владимира Путина за мужество и героизм, проявленные при исполнении гражданского долга, Зайнудину Батманову присуждено звание Героя Российской Федерации посмертно. Его именем названы улицы в Дербенте, в Курахе, в Касумкенте. Он навсегда останется в памяти своих земляков. Зайнудин Батманов погиб в мирное время, спасая жизни совсем незнакомых ему людей. Своим поступком он показал, что героический дух горцев Курахского района живет в сердцах наших современников и будет жить еще в поколениях грядущих.